кредитный ремонт стал ловушкой, классическая история. Вы берете крупный кредит на ремонт, потом берете микрозаймы, потому что работы затянулись. Через год сумма долга вырастает в 2-3 раза. Вы не справляетесь с кредитной нагрузкой. Страх, что заберут ипотечную квартиру в счет долгов. В таких ситуациях банкротство – это абсолютно законный инструмент. Суд останавливает начисление процентов, проверяет обоснованность требований, и значительная часть долга обычно списывается. Списывают все долги и сохраняют ипотечную квартиру. Это безопасный выход из финансовой ловушки.